Привет, это я Костя. Сегодня вам расскажу, даже сейчас я вам скажу, потому что это за один день про снайпу вот этот выпуск. Вот, так это следующий выпуск про Лего Ниндзяго KZX. Вот он, сам KzX на спиннере крутится. Вот у него такой золотой меч. Вот, вот, если вы смотрели видео мое оружие и спиннеры, то там получается у меня есть опять это же оружие. Мне его подарили, а так и то я его купил сюда входит сам KZX, такой Такое вот оружие. Как у Джези Палка вот такая учительская. И меч огня. Вот спиннер, верхушка. И вот тут нов, новый, новое это, там где синие змея, а там были красные. А тут Показано, какая из этих побеждает Снэпу, вот его оружие, что остальное, вот остальные наборы, как крутить его с оружием. Давайте распакуем эту коробочку. Так, этот набор ходил. Вот такой пакетик с, с его телом и с оружием. Вот меч этот. Вот спиннер и карточки. Карточка KZX. Так, сразу посмотрим, что это карточка обозначает. Читается она счет Drop. Обозначает она побеждающий если герой противника роняет оружие. Очень хорошая карта, я скажу вам. Потому что редко бывает, что... Ты сбиваешь противника, а вылетает оружие. Вот эта карточка так хорошенькая. Эта карточка обозначает. Смотри рисунок. Каждый игрок вращает спиннер один раз. Если твой спиннер вращается дольше вокруг карты, не сбивая ее, возврати себе оружие. Вот. Она называется Gate of Fire. Врата огня. А вот это как бы шоковый удар как-то так. Но тут э, показано, что когда ты вращаешься, вот, тут, получается, надо поставить такую карту, ее опять убрать. Вот так вот 4, 8 карточек. Вот, и если твой герой вот так вот, не зацепишь ни одной карты. наверное, тут перепутали инструкции. Ну, посмотрю, правильно. Эта карточка читается Frost Die Bite. Все напутаю. Положи карту. Противник выбрасывает первую лежащую изображением вверх карту. Если спиннер касается ее, затем карта выбирается. Золот, золотая карта. Только китайские карты золотые, они не, не это. Не блестят. <как> Последняя синдер Storm я могу сказать, что это шторм какой-то, а вот Синдер надо посмотреть когда-нибудь. Держи карту изображением вверх. Брось карту, если у... убрали верхушку. Противник сбрасывает одну карту каждый раз, когда ты теряешь оружие. Хорошенькая карта. Вот, перейдем к пакетику и к самому казык. Сейчас мы... я его распакую. Подождите. Так. Потом того КЗХ. Что там такое? Красный золотые у него доспехи. Значок его. рядом с этими моими героями, то все, у меня полная коллекция заиксов. Вот подставка для карточек. Вот только не, не могу понять. Ну вот одно золотое оружие. Тут нету деревянной палки учительской и как бы палки для вот это вот, что полное оружие было. Ничего, я поищу для него другие оружия, похожие. Вот у него немного по-другому. И вообще в прошлом выпуске я рассказывал про снэпу, но если бы был бы в том магазине, магазине э, Фэнзуи, сейчас бы была бы вторая инструкция оружий. А так нету. Получается, три оружия. Шесть оружия там должно нарисо... быть нарисовано. А так почему-то только два. И то одно не а другого вообще нету. О, забыл. Так. что я чуть, чуть не забыл. Вот то же самое я вам рассказывал. Вот. Вот. Вот описание карточек, что означает. Вот, показывал. Вот начальная страница. Вот как биться. Вот шаг за шагом. Все. А так это все. Если получится, следующий выпуск у меня будет про Фензуя. А ну, может, про Тендакая. Ну, посмотрим. Какое будет, такое и будет. Это был я, Костя. Пока.